Друзья, всем привет! Привет заказчикам, привет подписчикам, привет всем, кто меня знает. Это видео о том, как снять СВП крестики, 3D крестики, как их снять. Вот некоторые подписчики писали об этом. Вот, все просто. Достается вот эта штуковина, а это вот таким движением вот так вот. Снимается. Идите попейте, а то ты сейчас. Да. Все как достаточно просто. Вот такое вот было видео. Все, кому понравилось, ставьте палец вверх. Подписывайтесь на канал. Все, друзья, всем до встречи. Пока.